Открытая дверь. Знаете ли вы, что только за одно послевоенное десятилетие по советским дорогам прошли больше миллиона человек? Миллион. Это не образ и не преувеличение для красного словца. Столько людей выпустили по амнистии 53-го года, с фанерными чемоданчиками, с казенными справками об освобождении и без единой копейки в кармане. Они шли пешком, ехали на перекладных, ночевали в стогах и на вокзалах, в товарных теплушках и прямо на земле под открытым небом. Подумайте об этом. Миллион человек. Это не армия и не эвакуация. Это люди, которых государство выпустило из клетки и сказало просто «иди». Куда — не объяснила. На что жить — не показала. Как устроиться — не сказала. Просто иди. В города их не пускали. Без прописки на нормальную работу не берут, а прописку без работы не дают. Замкнутый круг, из которого государство не предложило никакого выхода. Это было не чьей-то личной жестокостью. Это была система. Она просто работала так, как была устроена. И людей в ней не было. Были категории и параграфы. В деревнях от них закрывали ворота и прятали скотину. Слух о том, что где-то объявились бывшие, бежал по улице быстрее, чем шли сами эти люди. Участковые в районных центрах встречали освобожденных прямо на вокзале и провожали до края города. Вежливо, без лишних слов, но ясно давая понять, здесь тебе не место. Ни здесь, ни там, ни нигде. Большинство из них так и сгинули. Растворились в пространстве между зоной и нормальной жизнью, не найдя места ни там, ни здесь. Кто-то снова сел, не потому что потянуло на старое, а потому что другого пути не нашлось. Кто-то умер под каким-нибудь забором в первую же зиму. Кто-то исчез бесследно, и никто не искал, потому что некому было искать. Справка об освобождении вместо паспорта везде служила одинаково. Сначала видели ее, и только потом, если вообще, человека за ней. Говорили, что многие беглые не выживали в тайге, даже без конвоя. Сибирская зима убивает без злобы, без суда, без приговора, просто убивает, и все. Тех, кого не ловили, находили весной, когда сходил снег. Скрюченных, с открытыми глазами, в нескольких километрах от ближайшего жилья. Иногда в нескольких десятках метров. Они шли к свету в окне и не доходили. А люди за теми окнами, слышали ли они стук? Открывали ли? Вот об этом и будет этот рассказ. О женщине, которая открыла. Деревня Михайловка стояла в низине между двумя пологими холмами, так что с большой дороги ее почти не было видно, только верхушки берез над покатыми крышами и дым из труб зимой, белый на сером небе. На Рымский край, где леса такие, что в них теряются не только люди, но и целые версты. 3 десятка домов, колхоз, фельдшерский пункт, который работал 2 дня в неделю, и участковый Степан Матвеевич, немолодой человек с простреленным на финской коленом, которое ныло на морозе, и со взглядом, в котором за 20 лет службы перемешалось слишком многое, чтобы его можно было назвать просто взглядом участкового. Авдотья Климовна жила одна уже 8 лет. Муж ее, Федор, умер в 46-м, не на войне, война к тому времени год как кончилась, умер просто так, как умирают люди, которых жизнь истрепала до последней нитки. Сначала пил, потом кашлял, потом лежал, потом не встал. Авдотья похоронила его без слез, не потому что не любила, а потому что к тому времени уже все выплакала раньше, пока он еще был живой. Бывает такое горе, приходит раньше смерти. Детей у них не было. Это была та часть ее жизни, о которой она не говорила никому и старалась сама не думать. Или думала, но быстро краем, как смотрит на незаживающую рану, проверить и тут же отвести глаза. Ей было 42 года в ту зиму 54-го, невысокая, крепко сбитая, с темными волосами, чуть тронутыми сединой на висках, всегда убранными под платок, который она снимала только на ночь. Руки широкие, с задубевшей от воды и земли кожей, с постоянно обломанными ногтями, заработанными, а не запущенными. Такими руками хорошо и тесто месить до гладкости, и чугун с плиты снимать без прихватки, и лопату держать по 8 часов без мозолей, потому что мозоли давно превратились в кость. Лицо строгое, морщины глубокие, не старческие, заработанные, каждая по делу, та от того года, это от другого. Губы обычно сжаты, не в недовольстве, просто такой покрой лица. Расслаблялись только когда улыбалась.
А улыбалась она редко. Изба у Авдатьи была справная, пятистенок с огородом соток, 25, с погребом, набитым под завязку еще с осени, соленья, грибы маринованные и сушеные, квашеная капуста в 2 катках, картошка 2 сортов насыпью, свекла, морковь в песке, с небольшим хлевом, где жила коза Манька, существо вредное и любимое одновременно. Авдотья работала в колхозе, как все. Получала трудодни, как все. Жила ровно, тихо, как живут люди, у которых нет больших надежд, но есть привычка к труду и молчанию. Соседка Прасковья Егоровна иногда заходила с семечками и разговорами. Незлобная женщина, но с той особой неуемной любопытностью, которая не от порока, а от природы, как у кошки, которая не может не посмотреть в каждую щель. Председатель Никодим Петрович здоровался утром и кивал вечером. Участковый Степан Матвеевич раз в месяц проходил мимо ее двора и тоже кивал. Вот и все общество. Авдотья не жаловалась. Она вообще не была склонна к жалобам. Жизнь есть жизнь. Так она думала с детства. В это верила и другого не знала. Деревня Михайловка жила по своим законам, медленным и неизменным, как движение земли. По воскресеньям председатель Никодим Петрович собирал бригадиров в конторе. По вторникам и пятницам работал фельдшерский пункт. Фаина Ивановна, немолодая уже женщина, переведенная сюда еще в 39-м, принимала больных в комнате, где пахло дегтем и мятой. По праздникам 1 мая, 7 ноября в клубе ставили патефон и пели хором, а Прасковья Егоровна непременно плакала под «Катюшу», потому что муж ее, Иван, ушел на войну под эту самую песню и не вернулся, и она знала об этом и все равно просила поставить снова. Авдотья ходила на все собрания, потому что иначе нельзя. Пела хором, потому что так принято. Кивала в ответ на слова председателя о надоях и трудоднях, потому что кивать правильно. Но жила она все-таки отдельно от всего этого, не потому что считала себя лучше, а потому что за 8 лет одиночества выработала способность существовать внутри себя, не снаружи. Снаружи — трудодни, колхоз, соседи, участковый. Внутри — свое. То, о чем не рассказывают. Боялась другого, что силы уйдут раньше, чем успеет все сделать. Огород, скотина, дрова, крыша — все требовало рук, и рук постоянно не хватало. Были задачи, которые одна женщина физически решить не могла. Бревна не поднять, жерди для забора не заготовить в одиночку, крышу не перекрыть без второго человека на стремянке. Она делала, что могла, остальное копилось. Тем летом 54-го все навалилось разом. Как будто подождала, пока станет особенно тяжело, и навалилось. Крыша начала течь на кухне после зимы, когда снег лежал долго и тяжело. Забор у огорода повалился после майских дождей, земля размокла, и столбы, подгнившие снизу еще с зимы, просто легли. Дров на зиму заготовлено меньше половины нормы. Весной что-то не сложилось, потом болела спина неделю, потом одно, потом другое. Авдотья смотрела на все это и считала в уме, что успеет сама, что нет. Деньги, отложенные на зиму, трогать не хотела. Зима 54-го выдалась жестокой даже по сибирским меркам. Морозы стояли за 40, снег лежал выше заборов, и люди выходили из домов только по крайней нужде, быстро втянув голову в плечи, торопились обратно к теплой печи. В тот вечер, в конце января, метель началась около 4 пополудни и к ночи разошлась в полную силу. Ветер выл в трубе на одной ноте. Монотонно, долго, как воет пес, которого заперли. Авдотья затопила печь пораньше, покормила Маньку, поставила щи и села штопать чулок при свете керосиновой лампы. Лампа давала теплый рыжеватый свет, и в этом свете изба казалась почти уютной, почти живой, почти. Она думала о том, о чем думают всегда, когда в голове пусто и тихо, о дровах, которых осталось мало, о муке, которую надо было еще в ноябре заказать, о козе, которая последнюю неделю плохо ела и жалобно кричала по ночам. Думала и штопала, штопала и думала. Стука она не сразу распознала как стук. Сначала решила «ставня». Ветер часто гонял незакрепленную левую ставню, и та билась о раму. Авдотья привыкла к этому звуку и не обращала внимания. Но этот звук был другой, не порывистый, не ветреный, а ровный. 3 удара, пауза, 3 удара. Так стучит человек.
Она опустила чулок на колени и посидела неподвижно секунды 3 или 4. Сердце как будто остановилось на один удар. И в этой паузе она поняла все сразу, что это человек, что пришел он из леса, что из леса в такую ночь приходят только те, кому больше идти некуда. Она знала, кто ходит по тайге в январе, все знали. Беглые шли через эту тайгу уже не первый год. Это был один из маршрутов. Об этом в деревне не говорили вслух, но знали. Просковья Егоровна в прошлом году прогнала одного такого, а потом рассказывала, что правильно сделала. А что же еще? Ведь самый срок дадут. Говорила это часто и с таким жаром, который бывает у людей, которые сами себе не верят. За укрывательство беглого — срок. Это Авдотья знала точно. Статья, этап, лагерь. Она знала женщин, которым и за меньшее давали срок. Авдотья встала, подошла к двери, прислушалась. За дверью тихо. Метель, ветер, ничего больше. Но она чувствовала, там стоят, ждут. «Кто там?» — спросила она, и голос ее прозвучал ровно, без дрожи. Она сама удивилась этому. Пауза долгая, как целая жизнь. Потом голос, низкий, растрескавшийся, как бывает голос у человека, который давно не разговаривал с людьми. «Люди. Замерзаем». Не одно слово, два. И в этих двух словах было столько всего одновременно. И стыд, и отчаяние, и что-то похожее на последнее достоинство людей, утративших все остальное. Они не просили. Они только сообщали факт. Замерзаем. Как будто предупреждали ее о последствиях, давали ей право решить самой. Авдотья стояла у двери и думала быстро, как думают в такие моменты, когда счет идет на секунды. Она отодвинула засов. Потом она не могла объяснить себе, почему сделала это. Ни страх, ни любопытство, ни доброта в привычном смысле этого слова. Что-то другое. Что-то такое, что живет глубже слов и глубже страха. Что-то такое, что знает, вот сейчас, в эту секунду, ты либо останешься человеком, либо нет. И это уже навсегда. Она открыла дверь, их было трое, и они были страшны, не злобой. Злобы в них не было никакой. Страшны тем, до чего их довела жизнь. Первый стоял в центре. Высокий, когда-то видно, крепкий мужчина лет 45, а может моложе. Попробуй угадай возраст человека, которого лагерь и тайга обработали вместе. Бушлат лагерный, серый, с номером на груди, счет, заледеневший так, что стоял колом. Лицо серое, обмороженные щеки, борода в сосульках. Очки в тонкой проволочной оправе. Одно стекло треснуто наискось, но держится. Нос прямой, с легкой горбинкой. Руки держал свободно, опущенными вдоль тела. Не прятал, не сжимал, не суетился ими. Глаза смотрели прямо, без виляния и без заискивания, которое бывает у людей, привыкших просить. «Не просил», — сообщал факт. Это был Семен Аркадьевич. Второй стоял чуть позади и левее. Этот способ держаться немного за чужой спиной говорил не о трусости, а о привычке не лезть первым туда, куда не звали. Невысокий, широкоплечий, с лицом, на котором жизнь оставила столько следов, что возраст угадать было невозможно. Нос сломан и неправильно сросся, чуть набок. На правой руке не хватало 2 пальцев, культи давние, заросшие. Смотрел не на Авдотью, а куда-то в сторону, будто ему неловко стоять вот так и ждать чужого решения, как человеку, который привык сам решать, а не ждать. Это был Григорий. В деревне его скоро стали звать просто Гриша. Третий стоял отдельно, чуть в стороне от двоих. Не за их спинами и не рядом, именно в стороне, как человек, который привык занимать свое место, а не чужое. Высокий и жилистый виски тронула ранняя седина. Лицо такое, будто в нем что-то давно застыло и больше не двигалось, не менялось, не каменное, просто остановившееся. Смотрел в землю. Не из трусости, а как человек, для которого смотреть вниз стало привычкой за долгое время, когда поднимать глаза было незачем или опасно. Это был Тихон. Они смотрели на нее. Она смотрела на них. «Войдите», — сказала Авдотья. Семен осел на лавку у печи. Именно осел, как оседает что-то, что держалось последним усилием воли и вот, наконец, позволило себе упасть. С ног его свалились задубевшие от мороза валенки. Старые, чужие, явно с чужой ноги, слишком большие. Гриша встал у стены, держа руки свободно. Не прятал, не сжимал.
Тихон прислонился к притолоке и закрыл глаза. Авдотья закрыла дверь на засов, задернула занавеску на окне, подошла к печи и подбросила дров. Руки у нее не тряслись. Налила кипятку в 3 кружки, поставила перед ними хлеб и кусок сала. Семен смотрел на еду несколько секунд, не трогая. Долго, неподвижно, как смотрит человек, у которого за эти секунды происходит что-то очень важное внутри. Что-то, чего снаружи не видно. Потом взял. И тогда Авдотья отвернулась к окну. Потому что на такое смотреть не следует. Это не ее момент. Этот первый кусок хлеба в тепле. Это их. Семен уснул прямо на лавке, не успев допить кипяток. Спал так, как спят только очень измотанные люди, без позы, без красоты. Просто упал и перестал бороться. Гриша устроился на полу у печи. Тихон сполз по стене, подтянул колени к груди. Лица у всех во сне были другими. Не страшными, не острыми. Просто лица. Просто люди. Авдотья накрыла всех 3, чем нашлось. Потом вернулась к столу и долго сидела, глядя на лампу. Руки, наконец, не слушались. Не от страха, а от чего-то другого, чему она не знала названия. В доме было 4. Это простое обстоятельство меняло все. Авдотья сидела за столом и не могла заставить себя лечь. Лампа горела. Снег бил в стекло, и изба скрипела под ветром, и Манька в хлеву изредка переступала ногами привычный нетревожный звук. За 8 лет она так привыкла к этим звукам, что научилась по ним читать ночь. Когда Манька беспокоится, скрипит долго, переступает часто. Сейчас спит, значит, все спокойно снаружи. Снаружи — да. А внутри было то, чему она не знала названия. Ни страх, ни радость, ни сожаление, что-то более сложное, многослойное. Как бывает, когда делаешь что-то, что не входило в планы на эту жизнь, и понимаешь, вот теперь что-то изменилось необратимо. Что именно, еще не видно. Видно только, что необратимо. Она думала про Прасковью Егоровну. Прасковья прогнала Беглова в прошлом году и была права. По всякой логике была права. Срок за укрывательство — это не слова. Это статья, этап, лагерь. Это то, откуда не возвращаются обычными людьми. Прасковья была права. Авдотья это понимала так же ясно, как понимала, что сделала иначе, и не могла объяснить себе, почему иначе. Может быть, потому что Прасковья прогнала одного, а Авдотья открыла 3. В одном, стучащем посреди зимней ночи, проще увидеть угрозу. В 3, стоящих смирно у ворот, что-то другое, что-то такое, в чем есть усталость, а не злоба. А может быть, все было проще. Может быть, за 8 лет одиночества человек меняется так, что перестает бояться некоторых вещей. Не потому что становится храбрее, а потому что список того, что ему есть терять, постепенно сокращается, и это делает его в каком-то смысле свободнее. Она лежала потом в темноте и слушала, как потрескивает печь, как воет ветер, как скрипят половицы, когда Тихон ворочается у стены. И вот тут, в темноте, страх все-таки пришел. Не тот дверной, тот прошел. Другой — тихий, холодный, как вода подо льдом. Что, если кто видел следы? Что, если Прасковья уже рассказывает? Что, если завтра придут? Она лежала и думала об этом, не метаясь, не вскакивая, просто лежала и давала страху пройти через нее, как проходит боль, если не сопротивляться. Это она умела. Потом страх прошел. Или не прошел, но отступил на то место, где ему положено быть, в дальний угол, в тишину, откуда он не уходит совсем, но и не мешает жить. Утром они проспали до полудня. Авдотья к тому времени успела подоить козу, вынести навоз, натаскать воды из колодца и сварить картошку. Делала все это как обычно, только быстрее. При дневном свете 3 выглядели иначе, и лучше, и хуже одновременно. Лучше, потому что ночью казались почти нечеловеческими. Хуже, потому что при свете стало видно все то, что с ними сделали эти годы. Первым умылся Семен. Аккуратно и обстоятельно намылил руки маленьким собственным обмылком, потер хорошо, вытер тряпицей, которую достал из кармана пиджака. Тряпица была чистой. Гриша плеснул из ковша на лицо и шею, отряхнулся, закурил тощую самокрутку. В сторону, не на двор, чтобы дым не тянуло в дом. Тихон достал полное ведро, снял рубаху, вылил на себя ведро полностью с головы.
несмотря на то, что утро было еще прохладным. Потряс головой, отфыркнулся, надел рубаху обратно. Все это молча, спокойно, буднично. «Фронтовая привычка», — поняла Авдотья. Она видела такое у Федора в первые месяцы войны, когда он говорил: «На фронте теплой не будет, надо приучаться». Она позвала к столу. Каша, хлеб, молоко, свежее, только что от Маньки, еще теплое. Семен ел аккуратно, хлеб отламывал кусочками, небольшими. Ел неспешно, но сосредоточенно, как едят люди, умеющие ценить еду, без показного воздержания. Гриша ел быстро, но сдерживался. Было видно, что хочет больше и быстрее, но держится, не потянулся за добавкой, хотя чугунок стоял на плите. Тихон ел медленно и ни разу не поднял глаза от тарелки за весь завтрак. Когда поели, Авдотья сказала, не оборачиваясь от печи: «Есть работа, забор у огорода упал, крыша на кухне течет, дрова не колоты, если сделаете к вечеру, покормлю ужином и дам переночевать еще раз. Дальше видно будет». Семен посмотрел на других двоих. Гриша пожал плечами, мол, чего смотреть, все понятно. Тихон уже встал и шел во двор. Авдотья взяла нож и корзину, пошла на огород. Спиной слышала, как во дворе мерно застучал колун. Раз, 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 ровно, без суеты, без лишней силы. Как работает человек, который умеет. К обеду было сделано то, на что у нее самой ушло бы недели 3, если не больше. Тихон нарубил дров. Не просто нарубил. Поколол аккуратно, рассортировал по размеру, тонкие отдельно для растопки, средние для дневного огня, крупные для ночи. Уложил в поленницу под навесом плотно, со смещением через ряд, чтобы не рассыпалось и чтобы воздух проходил, и дрова не отсыревали. Авдотья вышла посмотреть и остановилась. Ее покойный Федор точно так же складывал. Она тогда смеялась над ним. Федор отвечал серьезно, без улыбки: «Это зависит от человека. Как хранишь, так и живешь». Она тогда не понимала. Сейчас, глядя на поленницу Тихона, поняла. Семен чинил забор. Нашел в сарае старые жерди, нашел гвозди в банке из-под краски, молоток с треснутой рукоятью, намотал на трещину мокрую тряпку. Дерево набухнет, держать будет крепче. Не спросил ни разрешения, ни совета, просто сделал. Работал методично и грамотно. Сначала обошел весь периметр забора, весь до последнего кола, смотрел на каждый участок внимательно несколько секунд, составил план в уме, а Авдотья это видела, хотя никаких бумаг не было. Потом работал ровно, спокойно, без суеты. Где столб сгнил снизу — менял. Где просто упало от ветра и достаточно укрепить — и укреплял. Авдотья прошла рядом в середине дня. Сказать было нечего. Сделано правильно. Лучше, чем она бы сделала сама. Гриша лазил по крыше. Невысокий, с руками, которые на первый взгляд казались неловкими, двигался по крутому скату уверенно и быстро, почти не глядя, куда ставит ногу. Кошачья уверенность человека, который много раз делал что-то рискованное и давно перестал это рисковым считать. Нашел место протечки не там, где Авдотья думала, на полметра правее. Там было слабое место в стропиле, и вода шла по нему вниз, прежде чем копнуть в угол. Нашел 3 гнилые дранки. Спросил, есть ли доски. Авдотья показала на сарай. Там в углу лежало всякое разное с прошлых ремонтов. Она сама толком не знала, что именно. Гриша нашел, что нужно. Провозился минут 40 на крыше, слез, сказал коротко: «Готово. Следующий дождь покажет, но должно держать». Авдотья кивнула молча. Внутри подумала: вот она, разница. Она смотрела бы на эту крышу еще год, откладывая. Гриша влез и сделал за 40 минут. Не потому, что она хуже, а потому, что рук одной мало, и высоты она не любила. Просто потому, что так. К обеду все было готово. Авдотья вышла во двор, обошла хозяйство, посмотрела. Поленница, забор, крыша. Постояла. Потом пошла обратно варить кашу. Вечером она поставила на стол ужин. Жареная картошка с луком и укропом, квашеная капуста из погреба, хлеб, кувшин молока. И впервые она сама села за стол вместе с ними, до этого ставила еду и уходила. Поели молча, но молчание было другим, чем утром, не настороженным, просто тихим. Когда убирала со стола, сказала, не оборачиваясь: «Ночуйте, завтра поговорим». Тихон поднялся первым, кивнул ей коротко, без слов, пошел в сарай.
Гриша задержался, поднял упавшую со стола ложку, положил аккуратно в таз с посудой. Семен сказал тихо: «Спасибо, хозяйка». Авдотья не ответила, вышла на крыльцо. Постояла, посмотрела на потемневшее небо. Звезды были крупные, близкие. Зашла в дом. Первая неделя прошла в странном двойственном ритме. Снаружи все то же самое. Подъем в 4, коза, колодец, колхоз, возвращение к вечеру. Внутри все не то же самое. Авдотья замечала это по мелочам, потому что варила теперь щей в 2 раза больше. Потому что утром, проснувшись, первым делом прислушивалась, есть ли звуки в сарае, там ли они еще. Потому что стала говорить вслух там, где раньше молчала, не с ними, просто сама с собой, потому что в доме снова есть уши, и это меняет что-то в том, как думаешь. Она следила за тем, как они работают, когда она их не видит. Выходила во двор и наблюдала краем глаза, не показывая, что наблюдает. Это был ее способ проверять людей, не словами, а делом. Слова она слышала уже. Слова ее убедили ровно настолько, чтобы рискнуть. Дело должно было сказать остальное. Дело говорило. Тихон работал как человек, которому ничего не нужно объяснять дважды. Показала один раз, как она хранит инструмент. Он запомнил и больше не клал не туда. Гриша работал быстро и немного небрежно, но не там, где нельзя быть небрежным. Крышу сделал как следует, забор как следует. А что кружки ставил не на ту полку — это мелочь. Семен думал, прежде чем брался, и это стоило потерянного времени в начале, но сохраняло время потом. И инженерная привычка рассчитать сначала, чтобы не переделывать. Это были разные люди, не похожие ни друг на друга, ни на тех, кого Авдотья знала раньше. Это ее, как ни странно, успокаивало. Непохожие, значит, видела их такими, какие они есть, а не сквозь привычную линзу. На следующий вечер Семен подошел к ней сам. Попросил 10 минут разговора, она кивнула, вышли на крыльцо. Гриша и Тихон остались у сарая, намеренно, понимая, что разговор не для них. Семен говорил медленно, слова подбирал. Он сказал: «Им некуда идти, по-настоящему некуда». Не в смысле, что нет дороги или нет ног, а в смысле, что на каждой дороге стоит стена. В городе без прописки нормальной работы не найти. На черную возьмут, но тогда живешь в бараке с такими же, и половина рано или поздно снова ломается. Не потому что хотят, потому что среда тянет вниз, и остановиться тяжело, когда вокруг все то же самое. В деревнях чужих не любят, тем более с судимостью. Справка об освобождении вместо паспорта — клеймо. Везде видят сначала ее, а потом, если вообще, человека за ней. Ее хозяйство хорошее, крепкое — это видно. Но одной не справиться — это тоже видно. Не чтобы обидеть, просто факт, который он увидел за 2 дня. Рук не хватает. Он видел утром, как она несла ведра, как держит спину, чуть скованно, не жалуясь через усилия. Это не слабость. Это 42 года и работа без выходных с 46-го. Вот что он предлагает. Они остаются, работают по-настоящему. Дрова, огород, скотина, ремонт. Все, что она скажет и что сами увидят. Взамен — крыша и еда. Денег не просит. Ее слово — закон. Скажет уйти — уйдут в тот же день, без разговоров и без обид. Авдотья сидела на ступеньке и молчала долго, может, минуту, а по ощущению больше. Семен не торопил, не добавлял ничего, ждал. Она думала не о том, умеют ли они работать. Это она уже видела. Не о том, опасны ли они. Это она уже решила для себя за эти 2 дня. Думала о другом. Что значит пустить в дом 3 чужих мужиков на постоянно? Что скажет деревня? Что скажет Степан Матвеевич? Потом сказала: «У меня 3 вопроса. Каждому свой. Ответите честно. Скажу свое слово. Слукавите нет, без обид». Семен кивнул неторопливо. Семену она задала первый вопрос. За что сидел? Из справки знала уже, но хотела услышать голосом, хотела видеть лицо. Семен рассказал без пафоса, без жалости к себе, без злобы на того, кто донес, и говорил так, как умеют говорить люди с инженерным умом. По порядку, без лишнего, только то, что важно. Просто факты. Завод, 36-й год. Курилка у 2-го корпуса. Их было 3. Говорили про нормы, про хлеб. Семен сказал устало, между затяжками, что скоро жрать нечего будет.
Через 2 недели пришли, один из тех 3 написал донос. Семен назвал его имя, сказал без ненависти. Я долго думал, почему он. Был неплохой мужик, в общем-то. У него дочка маленькая была, жена болела. Думаю, испугался. Решил написать первым, чтобы застраховаться. Это не оправдание, но объяснение. Авдотья смотрела ему в лицо. Он не отводил взгляд ни разу. «Правда?» — решила она. Не потому, что история трогательная, просто правда. Гришу она спросила другое. Сказала, если завтра кто-то из деревни придет жаловаться, что что-то пропало, ей придется думать на него. Гриша помолчал 3 секунды, потом сказал ровно «нет». Красть там, где живешь, все равно, что рубить дерево, под которым сидишь. Он так не работал ни разу и начинать не собирается. Красть у своих — последнее дело. Ниже некуда. Авдотья поняла, что это правда. Не потому, что у него честные глаза у него были как раз непростые, а потому что сказал буднично, как говорят о чем-то очевидном, что и объяснять не нужно. К Тихону она подошла вплотную. Он не двинулся с места, она сама пришла к нему. Это тоже был выбор, и он это понял. Спросила тихо, чтобы только он слышал, почему дезертировал. Тихон молчал 4 секунды. Потом ответил. Коротко, ровно, без пропусков. Жена умерла в феврале 44-го. Провалилась под лед на реке, несла воду, за неделю сгорела. Медика не было, дорогу замела. Дочь Нина, 9 лет, одна в деревне. Тихон написал командиру рапорт, просил 10 дней отвезти дочь к сестре в Рязань. Командир был нормальный человек, но сверху давили. Случаи дезертирства в части участились, нужна была жесткость, рапорт не подписали. Тихон подождал неделю, написал снова отказ, ушел. Отвез Нину, убедился, что сестра берет, что есть где спать. Нина не плакала, смотрела большими глазами и спрашивала, когда он вернется. Он сказал «скоро». Обратная дорога заняла 16 дней. Поезда стояли, мосты повреждены. Вернулся. Его уже записали. 10 лет. Авдотья спросила тихо. «Дочь где сейчас?» Тихон сказал. «Не знаю. Последнее письмо в 48-м». Она кивнула, вернулась на крыльцо. Все 3 смотрели на нее. Она помолчала последний раз. Не потому что сомневалась. Уже нет. Просто потому что такие решения надо принимать осознанно, а не по инерции. Потом сказала «остаетесь, но слушайте условия». Говорила прямо и по делу. Первое. Пьянства не будет совсем. Не потому что она ханжа, а потому что пьяный человек — другой человек. С этими трезвыми она поговорила и составила мнение. С теми пьяными не поговорила и мнения не составляла. Значит, и договора с ними нет. Второе. Чужих во двор без ее ведома не водить. Третье. Работа каждый день. Она не будет стоять над душой. Но если человек работает только когда за ним смотрят, значит, это неправильный человек. И лучше разойтись сразу. Четвертое. Она хозяйка. По праву этого дома, этой земли, этого хозяйства, которое она держит одна с 46-го. Ее слово последнее. Пятое. Если кто решит уйти, уходит без объяснений и без обид с обеих сторон. Семен сказал «согласен». Гриша сказал «идет». Тихон кивнул 1 раз коротко. Авдотья встала, пошла в дом. Вернулась с 3 кружками и кувшином молока, поставила на ступеньку, сказала «пейте. Завтра с утра. Скажу, что делать». Вот и весь договор. Без бумаг, без свидетелей, без рукопожатия. Просто несколько фраз на деревянном крыльце. Первые дни деревня молчала. 3 незнакомых мужика на дворе у вдовы Климовны заметили на 2-й день. Сначала смотрели, накапливали. Первой пришла Просковья Егоровна под предлогом вернуть долг мукой. Полкила в тряпичном узелке. Зашла во двор, увидела Тихона, который колет дрова. Увидела Гришу, который копает канаву под водосток. Постояла 10 секунд молча. Взяла узелок обратно и ушла. Про долг забыла. Потом пришел участковый Степан Матвеевич с портфелем при форме. Попросил чаю, сел за стол, сказал «Слышал, у тебя новые люди. Покажи документы». Авдотья позвала всех 3. Они зашли, поздоровались. Семен подал справку без слов. Гриша достал свою. Тихон из нагрудного кармана, молча. Степан Матвеевич читал каждую внимательно, записывал в тетрадь. Потом посмотрел на Авдотью. «Ты понимаешь, с кем связалась? У этого 3 ходки. Этот по 58-й, мало ли что за человек. Тебе самой не страшно?
Авдотья ответила ровно. «Не страшно. Я видела их в деле 2 дня. Работают, не пьют, ничего не тронули. Мне этого пока достаточно». Степан Матвеевич вздохнул, встал. Сказал: «Документы в порядке, задержать не могу. Но сама думай». Ушел. В тот же вечер Прасковья Егоровна перестала здороваться через забор. Деревня выбрала сторону не ее. Авдотья заметила, отметила и не сделала ничего. Прасковьина дружба была такой: добрая погода, здороваемся, плохая, отворачиваемся. Такую дружбу не жалко. Через 2 недели у соседа Митрофана пропала курица. Рыжая несушка — одна из 15. Митрофан пришел к Авдотье, встал у открытых ворот на виду у всей улицы, сказал громко: «Твои зеки взяли мою курицу, уверен». Авдотья спросила: «Видел?» «Не видел, но кому еще?» Авдотья позвала Гришу. Тот вышел, посмотрел на Митрофана прямо. «Нет, не брал». Авдотья повернулась к Митрофану. «Нет доказательства, ищи лису». Закрыла ворота. Курицу нашли через 4 дня. Она обосновалась под нижним венцом Митрофанова же амбара, нашла щель, снесла там 4 яйца и выходить не хотела. Митрофан вытащил ее за ноги. К Авдотье не пришел, не извинился. Она и не ждала. Разговоры по деревне пошли теперь уже в голос. У колодца, в очереди на почте, что Климовна связалась с уголовниками, что добром не кончится, что непонятно, зачем вдове 3 мужиков в доме и что там происходит ночами. Последнее — с намеком. Авдотья этот намек слышала. Он ее злил, хотя виду она не показывала. Злил не тем, что был обидным. Злил тем, что был таким мелким на фоне всего остального. Пока она думала о дровах, о крыше, о Тихоновых письмах, деревня думала о том, с кем она, вдова, спит. Это была разница в масштабе, которую Авдотья ощущала физически. Как ощущают разницу температур, когда выходишь из тепла на мороз. Она не злилась на деревню. Деревня — система. У всего есть свое место, и когда что-то выбивается, система реагирует. 3 чужих с уголовным прошлым на дворе у вдовы выбивались. Она запомнила это, без злости, просто запомнила. Труднее было с Прасковьей Егоровной. Прасковья была не злой и не глупой, просто такой, какой делает человека долгий страх, накапливающийся годами. Авдотья понимала это. Понимала и не осуждала, просто принимала как факт. Страх за себя сильнее доброты. Это не хорошо и не плохо, это просто так, и с этим живут. Потом Степан Матвеевич пришел 2 раз. Без формы, без портфеля, в гражданском. Постучал в калитку, сел на крыльцо, взял кружку чая, долго грел в ладонях. Сказал: «Я не по службе. Говорю как человек. Деревня косится серьезно». Председатель уже спрашивал, что у Климовны за история. Авдотья спросила: «И что ты ему ответил?» Степан Матвеевич: «Что все законно, документы в порядке, жалоб нет. Он недоволен, но зацепиться не за что». Помолчал, потом тихо: «Только скажи мне лично, тебя самой не давят, не обижают?» Авдотья знала, что Степан Матвеевич — человек сложный. 20 лет участковый в одном районе — это особый вид биографии, видишь все и всех. Знаешь, кто кому кем приходится и кто что держит за пазухой. Это делает человека либо циничным, либо мудрым, либо и тем, и другим сразу. Степан Матвеевич, по ее наблюдению, был вторым. Знала и другое, что когда-то, очень давно, еще до Федора, он смотрел на нее иначе, чем на других женщин. Ничего не было. Жизнь пошла своим путем. Но что-то осталось. Где-то за его обычным участковским взглядом было еще что-то личное и давнее. И в том, что именно он пришел сейчас не по службе без формы, просто как человек, это что-то читалось яснее обычного. Она сказала: «Степан, я с 46-го живу одна. Никто меня не обижал все это время. Некому было. И этим не дам. Не беспокойся». Степан Матвеевич смотрел на нее секунду. Усмехнулся. Тепло. Допил чай. Встал. Подал ей руку. Первый раз за 20 лет знакомства. Авдотья пожала. Он ушел. Она стояла после его ухода на крыльце и думала о том, что у каждого человека есть своя история. И в этой истории есть место, которое болит. У Степана Матвеевича тоже. И что-то в нем, какое-то старое и давнее, сделало так, что он пришел сюда не с рапортом, а с кружкой чая.
Она не знала, как это называется. Может быть, человечность. Может быть, просто возраст, который учит отличать важное от неважного. Когда пришел ноябрь и ударили настоящие морозы, Авдотья без лишних слов сказала им переходить в дом. Сарай — это для лета и ранней осени, для ноября и дальше. Нет, не годится. Принесла постельное. Семену поставила раскладушку у стены в горнице. Гриша с Тихоном соорудили себе лежанки из досок, набили тюфяками. Тесно, но тепло. Тихон без просьбы затопил горницу заранее, набил печь березой. К вечеру стояло сухое, ровное тепло. Авдотья смотрела на это, трое чужих мужчин в ее доме, в горнице, где раньше спал Федор, и ждала, что почувствует что-то не то. Не почувствовала. Почувствовала только то, что дом снова звучит иначе. По-другому скрипят половицы, когда в нем несколько человек. По-другому пахнет не затхлостью одиночества, а чем-то живым. Зима устроила жизнь по-другому. Летом работа не давала думать. Зимой работа была скотина, дрова, вода, снег, но к обеду, как правило, все. И оставались вечера, длинные, темные, с 5 часов ночи. Такую дружбу не жалко. Через 2 недели у соседа Митрофана пропала курица. Рыжая несушка, одна из 15. Митрофан пришел к Авдотье, встал у открытых ворот на виду всей улицы, сказал громко: «Твои зэки взяли мою курицу, уверен». Авдотья спросила: «Видел?» «Не видел, но кому еще?» Авдотья позвала Гришу. Тот вышел, посмотрел на Митрофана прямо. «Нет, не брал». Авдотья повернулась к Митрофану. «Нет доказательства, ищи лесу». Закрыла ворота. Курицу нашли через 4 дня. Она обосновалась под нижним венцом Митрофанова же амбара, нашла щель, снесла там 4 яйца и выходить не хотела. Митрофан вытащил ее за ноги. К Авдотье не пришел, не извинился. Она и не ждала. Разговоры по деревне пошли теперь уже в голос. У колодца, в очереди на почте, что Климовна связалась с уголовниками, что добром не кончится, что непонятно зачем вдове 3 мужиков в доме, и что там происходит ночами. Последнее с намеком. Авдотья этот намек слышала. Он ее злил, хотя виду она не показывала. Злил не тем, что был обидным. Злил тем, что был таким мелким на фоне всего остального. Пока она думала о дровах, о крыше, о Тихоновых письмах, деревня думала о том, с кем она, вдова, спит. Это была разница в масштабе, которую Авдотья ощущала физически, как ощущают разницу температур, когда выходишь из тепла на мороз. Она не злилась на деревню. Деревня — система. У всего есть свое место, и когда что-то выбивается, система реагирует. 3 чужих с уголовным прошлым на дворе у вдовы выбивались. Она запомнила это. Без злости, просто запомнила. Труднее было с Прасковьей Егоровной. Прасковья была не злой и не глупой. Просто такой, какой делает человека долгий страх, накапливающийся годами. Авдотья понимала это. Понимала и не осуждала. Просто принимала как факт. Страх за себя сильнее доброты. Это не хорошо и не плохо, это просто так. И с этим живут. Потом Степан Матвеевич пришел 2 раз. Без формы, без портфеля, в гражданском. Постучал в калитку, сел на крыльцо, взял кружку чая, долго грел в ладонях. Сказал: «Я не по службе. Говорю как человек». Деревня косится серьезно. Председатель уже спрашивал, что у Климовны за история. Авдотья спросила: «И что ты ему ответил?» Степан Матвеевич: «Что все законно, документы в порядке, жалоб нет». Он недоволен, но зацепиться не за что. Помолчал, потом тихо: «Только скажи мне лично, тебя самой не давят? Не обижают?» Авдотья знала, что Степан Матвеевич — человек сложный. 20 лет участковый в одном районе — это особый вид биографии. Видишь все и всех, знаешь, кто кому кем приходится и кто что держит за пазухой.
Это делает человека либо циничным, либо мудрым, либо и тем, и другим сразу. Степан Матвеевич, по ее наблюдению, был вторым. Знала и другое, что когда-то, очень давно, еще до Федора, он смотрел на нее иначе, чем на других женщин. Ничего не было. Жизнь пошла своим путем, но что-то осталось. Где-то за его обычным участковским взглядом было еще что-то личное и давнее. И в том, что именно он пришел сейчас, не по службе, без формы, просто как человек, это что-то читалось яснее обычного. Она сказала: «Степан, я с 46-го живу одна. Никто меня не обижал все это время, некому было. И этим не дам, не беспокойся». Степан Матвеевич смотрел на нее секунду, усмехнулся, тепло. Допил чай, встал. Подал ей руку, первый раз за 20 лет знакомства. Авдотья пожала. Он ушел. Она стояла после его ухода на крыльце и думала о том, что у каждого человека есть своя история. И в этой истории есть место, которое болит. У Степана Матвеевича тоже. И что-то в нем, какое-то старое и давнее, сделало так, что он пришел сюда не с рапортом, а с кружкой чая. Она не знала, как это называется. Может быть, человечность. Может быть, просто возраст, который учит отличать важное от неважного. Когда пришел ноябрь и ударили настоящие морозы, Авдотья без лишних слов сказала им переходить в дом. Сарай — это для лета и ранней осени. Для ноября и дальше — нет, не годится. Принесла постельное. Семену поставила раскладушку у стены в горнице. Гриша с Тихоном соорудили себе лежанки из досок, набили тюфяками. Тесно, но тепло. Тихон без просьбы затопил горницу заранее, набил печь березой. К вечеру стояло сухое, ровное тепло. Авдотья смотрела на это. Трое чужих мужчин в ее доме, в горнице, где раньше спал Федор, и ждала, что почувствует что-то не то. Не почувствовала. Почувствовала только то, что дом снова звучит иначе. По-другому скрипят половицы, когда в нем несколько человек. По-другому пахнет, не затхлостью одиночества, а чем-то живым. Зима устроила жизнь по-другому. Летом работа не давала думать. Зимой работа была. Скотина, дрова, вода, снег. Но к обеду, как правило, все. И оставались вечера, длинные, темные, с 5 часов ночи. Они сидели у печки. Первые недели молчали больше, чем говорили. Авдотья штопала или вязала. Семен читал. Брал книги с полки по одному, читал внимательно, ставил точно на место. Тургенев, Лесков, Некрасов. Брал по одному, читал внимательно, ставил точно туда, откуда взял, как ставят вещи в чужом доме люди, которые понимают, что здесь не их, и относятся к этому с уважением. Гриша резал из дерева ложки, миски, маленькую лошадь с прорезанной гривой, поставил на подоконник молча, ничего не объясняя. Авдотья посмотрела на лошадь. Хорошая работа, аккуратная, с характером. Ничего не сказала. Не из равнодушия, а потому что слова тут были бы лишними. Гриша и так знал, что она видит. Тихон смотрел на огонь через приоткрытую заслонку, иногда по часу не двигался. Авдотья наблюдала за всеми тремя в эти долгие зимние вечера. Не специально, просто замечала. Семен думал за словами, взвешивал, прежде чем сказать. Это было видно потому, как иногда делал паузу в разговоре. Не потому, что не знал, а потому, что хотел сказать точно. Привычка человека, которому слова однажды стоили 10 лет жизни. Такие привычки не уходят. Гриша говорил коротко и прямо, без украшений. И в этой прямоте было что-то такое, что Авдотья ценила больше, чем многие длинные речи. Он не умел кривить душой. Не потому, что был правильным человеком, а просто не умел, как не умеют некоторые люди петь или рисовать. Тихон молчал, но это было особое молчание, не пустое, а заполненное. В нем что-то шло,
двигалась, думала. Авдотья это чувствовала. Она умела отличать молчание живого человека от молчания сломленного. Сибирская зима в деревне — это особый мир, который горожанин не понимает до конца, как бы долго он ни читал о нем. Это не красота и не страдание. Это просто реальность, в которой живут. Это не стало сказкой. Надо сказать об этом прямо. Никто из троих не разбогател, никто не уехал в большой город на блестящую новую жизнь. Не было торжественного момента, когда добро победило и все встало на свои места. Была просто жизнь, медленная, обычная, но другая, чем до. Не потому, что кто-то совершил подвиг, а потому что одна женщина открыла калитку, и трое мужчин этой возможностью воспользовались, каждый по-своему, в своем темпе, через свою боль. Семен нашел работу и женился, назвал сына в честь мужа женщины, которая пустила его с мороза. Он никогда не объяснял, зачем, просто назвал. И все. Гриша завел пасеку и перестал воровать. Не потому, что его исправили, а потому, что нашел другой путь, который, как оказалось, существовал все это время. Тихон написал дочери письмо и получил ответ, и увидел внучку, и успел. Это немного. Это одновременно очень много. История не объясняет, почему именно эти трое, именно к этим воротам, именно в эту ночь. Может быть, случай. Может быть, то, что люди называют судьбой за неимением лучшего слова. Но вот что точно. Если бы Авдотья той ночью не отодвинула засов, ничего этого не было бы. Ни Семеновой пасынки в 61-м, ни Гришиного меда, ни Нины, приехавшей проститься с отцом, ни маленькой Тани с темными глазами. Все это держится на одном маленьком движении. Засов отодвинут, дверь открыта, войдите. Миллион человек шел по советским дорогам в 1954 году. Большинство ворот перед ними были закрыты, и у каждой закрытой двери была своя причина. Страх, закон, сосед, который смотрит, жизнь, которую не хочется терять. Все это были настоящие причины, и осуждать людей, которые закрывали двери, легко только снаружи, из другого времени, из безопасного расстояния. Одна женщина в деревне Михайловка открыла калитку. Не из жалости и не из глупости. Не потому, что не понимала, кто они и чем рискует. Она все понимала. Просто потому, что причины не открыть у нее не нашлось. И не нашлась, потому что была привычка думать о людях как о людях. Не о категориях и параграфах, не о статьях и сроках, а о людях. О том, что в воротах стоят не опасность и не государственная проблема. Стоят Семен, который умеет проектировать и умеет ждать. Гриша, у которого в детстве не было другого выхода, а теперь есть. Тихон, который дезертировал не из трусости и потерял дочь дважды. Сначала к чужим людям, потом к тишине. Мы знаем, что участковый Степан Матвеевич провел проверку так, как проводят ее люди, понимающие разницу между буквой и сутью. Мы знаем, что Прасковья Егоровна всю оставшуюся жизнь отводила взгляд при встречах, и в этом молчаливом отведении взгляда было все, что она не смогла или не захотела сказать. Мы знаем, что Митрофан снимал шапку, громко, чтобы слышали, и что это тоже было своего рода ответом на вопрос, заданный когда-то самому себе. Каждый из них сделал выбор. И каждый живет с этим выбором. Семен реабилитирован, женился на учительнице, приезжает по воскресеньям. Гриша поставил 20 ульев и не вспомнит Кольку резаного ни разу добрым словом. Тихон обнял дочь и увидел внучку. Нина приехала попрощаться и привезла Таню. А Авдотья Климовна написала в тетради, которую завела в старости, одну фразу на последней странице. Слабой рукой буквы падают, перо еле слушается. Федор говорил, как хранишь, так и живешь. Я хранила правильно. Вот и все, что нужно знать о людях. Человек — это не то, что написано у него на груди чужим номером. Это не красивые слова. Это то, что Авдотья знала не потому, что читала книги или слушала лекции, а потому что видела. Видела, как человек, которого называют номером, поднимает упавшую со стола ложку и кладет ее аккуратно в таз с посудой. Видела, как он, этот же номер, идет пешком 10 километров на почту и обратно каждую неделю, без письма, снова без письма, снова без письма, и идет снова. Видела, как он режет из дерева маленькую лошадь с прорезанной гривой и ставит ее на подоконник, не объясняя зачем.
Видела, как он колет дрова и складывает их со смещением через ряд. Как учил его кто-то когда-то, как умеет он. И это умение осталось в нем живым сквозь все, что было. Человек — это то, что остается, когда все остальное отнято. Ни статья, ни клеймо, ни справка казенного образца вместо паспорта. Человек — это то, что внутри, то, что остается, когда все остальное отнято. То, что стучит в чужую дверь посреди январской метели и говорит два слова: «Люди, замерзаем». И то, что отвечает изнутри, живое, тихое, необъяснимое: «Войдите».